Продолжаем работу. Сегодня мы рассмотрим такие элементы для геометрического рисования, как кольцо, точка, маркер и облако. Ну, давайте по порядку. Первое, кольцо. Все они находятся вот здесь, на вкладочке, на панели «Главная», вкладочка «Рисование». И поскольку эти инструменты не так часто употребляются, поэтому они здесь скрыты. Чтобы их найти, то надо что? Раскрыть вкладочку. И вот здесь мы видим инструмент «Кольцо». Нажимаем «Кольцо», инструмент. И динамическая подсказка подсказывает нам. Надо ввести диаметр внутреннего кольца. Это, допустим, я введу 8 миллиметров. Enter, подтверждаю. Внешний диаметр 20, ну пусть остается 20. И щелкаю децентр. И вот кольцо у меня получилось. Обратите внимание, что кольцо это у меня красное. А почему красное? Потому что у меня слой включен красный. Если я с красного цвета, я включу другой слой, например, поменяю вот этот слой, поставлю другой, у которого цвет черным, и точно так же построю кольцо. Внутренний диаметр 8, подтверждаю, внешний 20, подтверждаю, кольцо, и оно у меня стало черное. Вот кольцо стало черное. Вот и все, да, что необходимо для того, чтобы построить кольцо. Кольцо представляет собой две линии, а пространство между ними закрашивается цветом текущего слоя. Вот что необходимо знать. Следующая команда, которую мы рассмотрим, называется так. Точка. Точка. Инструмент находится здесь. И вот эта точка, она здесь нужна. Для чего она бывает нужна, эта точка? Для того, чтобы показать, например, концы отрезка, или для того, чтобы, например, можно было сделать, построить что-то по каким-то точкам, по координатам. Чтобы построить эту точку, то необходимо нажать на нее, указать то место, где она есть. И вы видите, что то место, где я расположил точку, она показалась у меня как квадратик перечеркнутый. Ну, если меня это не устраивает, и это, кстати, не по умолчанию, это я уже так экспериментировал, поставил такое изображение, мы можем себе изменить этот значок. Но для того, чтобы изменить значок, надо вызвать окошко, в котором это можно настроить. Для этого в командной строке надо написать, то есть вызвать команду тип точки. Вызвали такую команду, и появилось окошко. Отображение точек. И видите, у меня черным подсвечивается значок, который я здесь сейчас показал. Ну, если мне, допустим, какой-то другой нужен значок для указания отображения точки, я его выберу. Да. И обратите внимание, размер точки я могу поставить. У меня стоит размер 2% от экрана. То есть вот размер экрана у меня вот здесь такой. И размер этой точки получается 2% относительно экрана. Можно поставить это в абсолютных единицах. По умолчанию здесь стоит 5%. Ну, 5% на мое усмотрение это немного великовато. Значит, ну, допустим, назначили другой кружок. Окей. И вот он показался. Другой маркер. Теперь все точки, которые мы будем ставить, они будут ставиться вот таким вот образом. Да, вот таким вот образом. Вы, наверное, хотите спросить, а почему эта точка, она разная по диаметру? Ну, все дело в том, что вот 2% это имеется в виду, когда вот мы назначали точку, вот она, первоначально 2% это размера экрана. А, конечно, если мы ее приблизим, то она будет больше, да, или меньше. Вот такой есть инструмент, может быть тоже полезен. Есть еще один инструмент, который называется так, маркер центра.
Часто бывает так, что вот мы начертили, например, окружность, а центра мы здесь не видим. И даже если мы его выделим, то можем видеть, где этот центр находится. Но нам необходимо построить оси, которые были бы штрих-пунктирные линии. И не просто такие линии, а чтобы штрихи пересекались в середине. Для этой цели нужно вызвать команду маркер центра. И вызвать ее нужно с командной строки. Маркер центра. Вот она появилась. Щелкаю по ней. И команда предлагает: выберите окружность или дугу для добавления маркера центра. Я выбираю эту окружность. И смотрите, что произошло. Вот он, маркер этого центра появился. Да. Это не что иное, как у нас есть штрих-пунктирная линия. Я могу ее там уменьшить, увеличить, да, как мне заблагорассудится. Ну вот он сам значок, и эти линии, это есть маркер центра. Да. Ну, тоже бывает удобно в некоторых случаях воспользоваться таким маркером центра для указания на чертеже окружностей. И еще одна последняя команда, которая называется облако. Облако. Эта команда находится вот здесь, тоже рисование. И вот эта команда облака представляет собой такую замкнутую линию, составленную из дуг. Ну, например, выберу я прямоугольное. Указываю точку, указываю точку. И, видите, ничего не получается. Да, первую угловую точку и противоположный угол. Так. Не всегда она красиво работает. Указываю. И смотрите, прежде чем указывать, то мне надо подумать, какая длина дуги у нее будет. Да? Какая у нее дуги будет. Какой у нее может быть там объект, прямоугольник, многоугольник. Или от руки я буду ее рисовать. Какой у нее будет стиль. Ну, я менять ничего не буду. Указываю следующую точку. Так, и вот мое это облако появилось. Почему оно не появлялось первый раз? Ну, потому что я далеко отъехал, и оно было маленькое, да, в этих пределах. Вот я указываю следующую точку, указываю следующую точку. И, допустим, там следующую точку. Вот. И вот мое облако появилось. А вот здесь у меня стоит какая-то определенная дуга. Если мне такая дуга не подходит, то я могу это дело поменять. Ну, для этого я выбираю команду дуга, выбираю прямоугольное облако. И здесь выбираю сначала длина дуги. И видите, она стоит минимальная длина дуги 10. Я поставлю 7. Enter. Все, я поменял. Теперь показываю одну точку, там вторую точку. Если оно не хочет работать, возвращаюсь сюда, беру этот прямоугольник и показываю до облака. Если вы обратите внимание, то длина дуги здесь она стала меньше, да? Ну, может быть, для того, чтобы было наглядно, давайте мы с вами поменяем значительно. Я поставлю 1. Так, поставлю 1. Enter. И теперь это облако попытаюсь изобразить, да? Ну, вот, оно должно стать меньше, да? Оно должно стать меньше, чем было. Вот таким путем меняется длина дуги, из которой составляется облако. Все, в принципе, то, что мы должны были сегодня с вами посмотреть.